Всем привет, ребята! И сегодня я буду играть в Майнкрафт в выживании. Вот я появилась, буду теперь рубить дерево. Это мой первый летсплей по Майнкрафту. Так, сейчас надо срубить дерево, сделать инструменты, пойти в шахту. Это добыть камень, сделать каменные инструменты, найти деревню. Ну, кучу всего надо сделать. Рубим. Играю с шейдерами, ну, чтобы хоть как-нибудь красиво было, как бы. Вот. Так, вот срубили дерево. Так, теперь мне надо переделать его в доски и сделать его верстак. Так, ой. Блин, сейчас дождь пойдет. Ой. Вот. Так, теперь сделаю... Не, меч не буду делать. Как бы я сразу в шахту пойду. Так, и топорик. Ну, на всякий случай там. А вот и всякий случай. Что это было? Ладно. Быстрее. Так. С топором. Ягоды, еда. Еда это всегда хорошо. Ау, колючий. Ай, да хватит. Ай. Блин, зачем я прям в ягоды пошла? Кокосы. Срубаем. Печеньки сделаю. Так, ладно, теперь... О, я в джунглях. Ай. Так. Ну, быстрее переплыть эту реку. Ну, вставай. Так, идем. Так, играю с телефона обычного. Не с компьютера, уж извините. Еще кокосы. Кокосы, это хорошо. Так, мне нужно найти... В джунглях ведь есть арбузы. В джунглях есть арбузы. Надо... Я вижу арбузы! Уху! Вот. Буду вегетарианцем. Ой, Короче, неважно, кем я буду. Эндермен. Ой, да блин. В Майнкрафте я новичок, как бы, ну, примерно знаю, как бы, что делать там. Господи. Так, все, уходим. С эндерменом я не хочу связываться. Оп. Где мне найти шахту? Мне нужна шахта скорее, чтобы добыть камень, взять каменные инструменты и чувствовать себя хоть как-то в безопасности. А то это даже не джунгли, по-моему. Или джунгли. Или не джунгли. Короче, не знаю. Березовая роща. Можно так... В смысле? Ничего себе, в смысле? Стоп. Просто одинокий бамбук рос около березовой рощи. Блин, так красиво в березовой роще. Так, окей, идем. Господи. Да, господи. Цветы мне не нужны, мне нужна шахта. Дайте мне шахту. Шахту, дайте мне шахту. Так, сейчас, я сейчас найду эту шахту. Так, корова, еда мне не... Еда, как бы... Еда тоже важна. Так, и что это такое? Ничего. Идем дальше. Я просто гуляю. Так, ну вот, другое дело, наконец-то, блин. Сейчас уголь добуду, чтобы сделать это себе
легче камень сначала. Так, это у нас 3 камушка на кирку, 2 камушка на меч и 3 камушка на топор. Еще 8 камушков надо на еще кое-что, ну, на печку. Так, сейчас сразу сделаю каменную кирку. Извиняюсь за посторонние шумы. Так, где камень-то? Вот он. Так, топорик. Господи, топор. 4 урона. Буду топором отбиваться, короче. Так, каменный топор не буду тратить, лучше деревянным срублю. Так, теперь мне нужен уголь. Уголь. Здесь я добуду хотя бы 3 железа, чтобы потом, там, не знаю, алмазы искать. Чтобы сделать алмазную кирку, потом добыть потом достать обсидиан хоть из-под земли, потом пойти в ад. Ну, вообще схема простая, но с алмазами как бы у меня туго. Потому что я вообще не умею алмазы искать. Я один раз пробовала как бы, ну просто так поиграть, типа повыживать. Я играла неделю, я нуб, чистокровный. Знакомьтесь, я чистокровный нуб, откровенно говоря. Да блин, сколько тут угля. Так, ладно, это мне нравится. Хотя бы, блин, что-то. Блин, сколько тут угля-то, что добру пропадать. Уголь тоже нужен. Уголь это тоже нужная штука. Блин, надо дерево еще добыть, а то вдруг у меня каменная кирка сломается, потом факела закончится, у меня дерева не будет. У меня, кстати, уже было такое, так что добуду-ка я еще уголька и пойду, получается, еще. Блин, у меня с едой как-то не очень. Ну, если я бегать как бы не буду и не буду драться, наверное, нормально все будет. Так, чуть-чуть еще осталось. Сколько у меня угля уже? Нормально? Вот, 34 угля. Нормально. В принципе, нормально. Подождите. Что это было? Вот у меня в Майнкрафте почему-то начали появляться вот такие штуки, когда я захожу в пещеру. Я не пойду туда. Всем своим сердцем и душой, как бы, простите меня, но я не пойду туда. Я попросту боюсь. Я боюсь пещер в Майнкрафте. Потому что вот если я хожу, вот внезапно может опять появиться этот звук. У меня аж сердце замирает, когда я слышу этот грёбаный звук. Ненавижу его. Ненавижу его всем сердцем. Так, дайте мне мой топор. Я добыла уголь. Господи, что так туманно-то. Иногда вот этот туман еще. О, свинюха. Свинюха тоже хорошо. Еда. Лишняя еда не помешает никогда. О, цитата от Ксюши. Лишняя еда не помешает никогда. Вот еще лишняя еда. В смысле, какой лишняя? Это никак... Лишняя еда... Не бывает лишней еды. Бывает... Бывает просто еда. Да. Так. Идем. Я хочу деревню найти, набраться там сил, еще чего-нибудь набраться. Так я просто хожу. Блин, а что я буду делать, когда ночь наступит? Вот тогда-то я и запляшу, конечно, но... Блин. Окей. Блин, вон у меня уже первый голод снесся нафиг. Нет. Все, наступает ночь. Если наступает ночь, то все, как бы мне не выжить. Или выжить, или не выжить, я не знаю. Так. Раз, два, три. Открываемся. Ой. Пока что открываемся. Тут камень.
Надо его выкопать. Поставить туда вверх. Да. Вот. Все нормально. Вот, все хорошо. Живем. Так, мне нужно сделать факел, чтобы было хоть как-то светло. Ай, так. Блин. Вот. В смысле? Блин, нечаянно сюда зашла. Так, окей. И... О, все. О, свет, господи. Так, окей, прервемся немного дальше. Чтобы попросторнее было. Все, теперь я буду тут жить. Сейчас тут надо еще вскопать. Хорошее место, в принципе. Вот буду тут ждать, пока закончится эта ночь. Сейчас я... Вот, все там видно. Блин, там нужно как-нибудь вот здесь прокопаться. Вода, зачем вода? Блин, все, закройся. Все, вода пропала. И вот там задеть. Блин, не так. Это надо скопать. Блин, как сделать по-нормальному, чтобы было. И здесь как-нибудь... Чтобы я, короче, смотреть могла. Закончилась там эта ночь или нет. Может, скопать здесь и закрыть... Нет. И как мне сделать? Окей, я тогда просто сделаю вот так. Блин, не так. И вот здесь. Все нормально. Ну, нормально, ага. Не, ну, в принципе, если я вот тут вот буду стоять, как бы. О, вот, все, вот так, если туда кто-то попадет. Блин, паук. Ладно, вот, короче, буду стоять вот тут. Я перемотаю это видео. Короче, увидимся утром.